Доброго времени суток! Сегодня у нас на повестке дня следующая тема – стук в рулевой рейке, пустяк или предвестник дорогостоящего ремонта. Недавно столкнулись с такой ситуацией, что-то загремело в передней подвеске. Отправляемся в автосервис, проверяем, вроде как основные элементы подвески целые, и выясняется, что это гремит рулевая рейка с правой стороны. Что же делать в таком случае? Бежать за новой рулевой рейкой стоимостью от 60 тысяч рублей или есть варианты? Дело в том, что в большинстве случаев стук из-за износа втулки рулевой рейки. Вот как она выглядит. Внутри втулки находится кольцо с тефлоновым покрытием. Как раз на этом кольце образуется износ в процессе эксплуатации. По итогу мы имеем стук практически на каждой неровности. Как запчасть данный ремкомплект не существует. Его изготавливают различные кулибины. Приобрести его можно, например, на Авито. Они бывают в комплекте с ключом стоимостью от 2 до 2500 рублей. Но будьте внимательны, данный ремкомплект подходит на автомобили с гидравлической системой усиления руля. Автомобили Ford Focus 3 первых годов выпуска шли с электроусилителем руля. Соответственно, и рейка там другая. Наш автомобиль 2013 года, и на него уже устанавливался гидроусилитель руля. Ну что ж, предлагаю переместиться в автосервис для установки ремкомплекта. Снимаем правое колесо, откручиваем рулевой наконечник, снимаем пыльник рулевой тяги. Далее откручиваем рулевую тягу. Вот мы видим втулку рулевой рейки. Берем спецключ и аккуратно откручиваем втулку рулевой рейки. Теперь мы можем увидеть, каков износ кольца внутри втулки, сравнив ее с новой. Далее устанавливаем новую втулку рулевой рейки, предварительно ее смазав. Аккуратно затягиваем спецключом, не торопясь, так как все исполнено из алюминия. После того, как затянули втулку рулевой рейки, собираем все в обратной последовательности. Sound right, boy. После нескольких дней тестов все отлично, рейка больше не громыхает на кочках. Да, и пусть вас не пугает то, что руль первые дни будет крутиться туго. Все придет в норму спустя 100-150 километров пробега. В завершение отмечу, что настоятельно не рекомендую вам заниматься подтяжкой рулевой рейки в условиях не специализирующихся на этом сервисов, так как это очень опасно. В лучшем случае можно оказаться в кювете с закушенным валом рулевой рейки. Берегите себя. Если у вас еще остались вопросы, пишите их в комментариях. Всем добра. Пока-пока.